Девочки, всем привет! Начинаю записывать новый влог. Я без макияжа, на мне только тональный, чуть-чуть бронзера и хайлайтер, помада для губ. Я немного болею, поэтому у меня такой голос. Вот. Даже брови не оформляла, кстати. Вот. Мы сейчас едем в спа. Погода очень мрачная, хоть и тепло, 5 градусов, но идет дождь. И мы поедем в спа, это 50 километров от города, в загородный комплекс. Я прям очень сильно хотела. Нужно, знаете, так расслабиться, перегрузиться, ни о чем не думать и отдохнуть. Вот, поэтому такое у меня сегодня воскресенье. Плохо слышно из-за водопада. Такой большой бассейн, я уже туда делаю. Вот. Пойду в карман. Лестница на второй этаж. Интерная у меня тут такая вот, я ее уже здесь добью. Очень классная, всегда ее использую. Это бабушка Агафья. Глиняная маска специально для парной. Тут у меня медик. Сейчас буду наносить. И, конечно же, куда без масла в парную. Беру обычно сосну и лавандочку. Классный такой релакс. Сразу я же сделала масочку. Вот сейчас вам покажу какую. Вот сейчас у меня скраб, тело и масочка тоже на тело. Вот. Моя любимая косметичка. И такие вот у меня две масочки, мои любимицы для тела. Одна очищающая, такая вот, обожаю ее и на тело, и на лицо. И такая вот питательная больше, потому что кожа от нее как бархат. Вот, и на лицо будет у меня после глиняной вот такая вот масочка. Тоже, кстати, хорошая, от Белиты. Девочки, я только что вернулась с почты и забрала свою корзину. Вообще я ее думала приспособить под игрушки. Но она оказалась такая огромная. Я вот думаю, может ее приспособить под бельишко. Вообще я заказывала, да, ребенку, но сейчас поняла, что она уж прям какая-то совсем уж девичья. Вот, не знаю даже, что делать. Она прям такая, она из ткани, очень плотная, но держит форму. В принципе, игрухи все туда влезут. И самое главное, ребенок не поцарапается, не травмируется, потому что предыдущие корзины были с такими, знаете, металлическими прутьями. И это минус. Огромный минус, потому что есть такой, знаете, опасность. Здесь все круто, она мягкая, ее можно стирать в стиралке. В общем, такая вот милота. Девочки, показываю вам то, чем я сейчас занимаюсь. В общем, мыла я камин. Мыла, кстати, вот таким вот средством полироль. И стекло протирала для зеркал. Тут у меня олень. Вторую комнату, часть комнаты вам лучше не показывать, потому что там ужасный ужас. Мне надо еще собрать 2 мешка, что подарить, что выбросить, что отдать. В общем, да. Это еще, конечно, не полноценный вариант. Я еще буду 100 раз, 1000 раз менять что-то. Но в целом, помните моя картина, которую я вам показывала? В прошлом году я ее рисовала. Вот как-то так. Теперь у меня дома немного уютнее стало. Дождик, кстати, я уберу отсюда. Вот, так что такой вот у меня уже новогодний уголок. Девчата, у меня сегодня прям день ревизии. Мало того, что я нарядила камин, я еще перебрала детское белье, полностью сформировала 2 мешка, что я отдаю, что вырос из чего ребенок, игрушки. Потом, что еще, всякое такое, туалетный столик свой. Вот целый мешок у меня здесь. То, что мне нужно отдать, отдам маме, а она уже отдаст там дальше. Так, отдаю я вот такую вот штуку от Ламель, стробинг. Не сложилось у меня с ним вообще никакой любви. Вот как-то, знаете, рука не тянется. Вроде и покупала его сознательно, но что-то пошло не так. Так, дальше. Карандаш от Ламель, прозрачный для бровей. Мне он как-то тоже не зашел, рука к нему не тянется. Далее, такие вот тенюшки от Флормар. Этой палетке уже 150 лет. Сроки годности в норме, но она у меня лежит, и я ей не пользуюсь. Потом часы отдаю такие вот, ну, как аксессуар, может, кому-то подойдет.
Дальше браслетик такой вот. Раньше был модный. Вот, ну, я думаю, какой-то девчушке у мамы на работе подойдет. Потом такие сережки с Али заказывала, лежат. Тоже такие, крабик. Вот, карандаш такой заказывала. Тоже какая-то реклама в Инстаграме была. Мой популярный карандаш. Двойной здесь и для губ, и для глаз. Он для меня твердый, не подошел. Дальше такой вот лайнер. Покупала его на Али. Я не люблю такие вот лайнеры. Я не умею ими вообще рисовать стрелки. Вот, покупала, кстати, по рекомендации какой-то тоже девочки в Инстаграме. У меня были очень красивые стрелки, но у меня не получилось. Дальше перебрала свой набор, который я заказывала. Вот этими цветами я вообще не пользуюсь. Простите, у меня на заднем фоне ребенок, но мне его некуда деть, поэтому снимаю вот так вот. А вот эти цвета вообще не популярны. Этот слишком темный, этот слишком оранжевый. Вот, дальше выбрасываю, отдаю такую вот матовую помаду от Коломби. Она мне очень сушит губы. И такую вот тоже по цвету. Мне, знаете, вот как-то не очень. Потом кисточку такую, она мне тоже оказалась негодной. Так, это надо выкинуть. Дальше это, по-моему, кисточка от Oriflame синтетическая. Вот, мама такие любит, кстати, для бронзера. Сережка. И вот еще два таких вот. 3 карандаша. Это у нас Essence, выкидываю. Он размазывается, вообще отвратительный карандаш. Ну и это, да, такие цвета неносибельные для меня. Просто лежит это все мертвым грузом. Вот такая вот целая гора косметики идет у меня. Хорошие, добрые ручки. И прям, знаете, прям даже на сердце хорошо. Сразу стало легче. Еще что я отдаю? Такой вот умывалку. Она у меня вызывает высыпания, какие-то прыщи. По-моему, холика. Не помню, с лимоном. Пахнет круто, но ужасное ощущение. После него как будто мылом ты умываешься. Далее такую вот штучку от NYX. Это у нас двойной. Рисовать типа как бронзер, знаете, такой в стике. Делать тень. Но как-то вообще рука не тянется, он мне неудобен. И я не умею качественно растушевывать. Далее отдаю такой вот крем. Мне он тоже не подошел. Неприятный на лице. Неплохо увлажняет. И такую вот штучку для умывания. Я ее купила случайно, думала, это интимный гель, потому что я люблю гель для интимной гигиены от этой марки. Но оказалось, это гель для умывания. По факту он очень плохо смывает косметику, неприятно пахнет химически, поэтому вот я его решила тоже отдать в добрые руки. Всем приветики. Я уже в магазине. Выбрала себе корзиночку. И классная. У нас, к сожалению, нету Икеи в городе, но есть Джуска. Вот, выбрала для кухни. Смотрите, какой классный светильник. Все, девчонки, я уже дома. Купила я эту плетеную корзиночку в Джуске. Вот, давно искала такую и в Икее, и где-то на OLX, но нигде не могла найти. А здесь она еще, представляете, была по акции. Так, ее обычная цена 230, я ее взяла за 100. Очень крутая. Планирую ее поставить на кухне. У меня, если помните, есть такие плетеные корзинки из Икеа и салфетки. Я думаю, будет очень гармонично смотреться. Поставлю сюда специи и, возможно, масло, возможно, чай. Не знаю, она мне так нравится, я прям готова ее трогать. Очень красивая вещица, милая такая. И столько положительных эмоций и радости у меня вызывает. Так, здесь у меня подсвечник. Мой любимый, мамочка мне его подарила. Создает мне настроение. И такой вот шарик с мышкой. Положу его пока сюда и буду организовывать завтра, наверное, скорее всего, свою кухню, потому что сегодня подустала.